хорошо меня видно, слышно сейчас. Можно по пятибалльной шкале. Мне очень приятно видеть уже более 20 подключений на вебинаре. Со многими мы знакомы, а с остальными давайте знакомиться. Меня зовут Сергей Гаглоев, вместе с женой Галиной мы ведем бизнес-компания Replay. Живем в России, Краснодарский край, город Кропоткин. И в этом небольшом населенном пункте, где 80 тысяч населения, нам удалось создать, скажем, один из самых сильных растущих бизнесов в России. Мы вошли в топ-100 предпринимателей, партнеров компании Replay. Цель этого вебинара – знакомить вас с людьми, которые уже достигли успеха в Replay. Какая польза вам? Но, вы знаете, те, кто на вершину забрались, они не с неба оттуда упали, а тоже начинали с нуля. Да? Второе. С кем поведешься, от того и наберешься. Обратите внимание, у вас в нижней части экрана, наверное, как у меня слева экрана, есть чат. Вы можете писать любые вопросы. Единственное, о чем прошу, пишите вопросы в конце выступления спикера, хорошо? Для того, чтобы не сбивать в течение выступления человека. Вчера мы в Кропоткине провели, просто очень крутой семинар. Знаете, это не только новое знание, да, было и повторение мать учения. И я вам честно скажу, что основная тема, которую мы продвигали, это тема цели, да. Вот человек так устроен всем своим внутренним миром, да, своим мозгом, он всегда движется к цели. К сожалению, большинство людей не ставят цели и двигаются к ним. Хотя анализировали даже ДТП, то есть аварии на дорогах. И вот знаете, если в чистом поле стоит дерево или стол, машина, потерявшая управление, врезается именно в него. То есть вот где доли секунды, да, когда человек не успевает сообразить и понять, вот его мозг, может быть, подсознание, да, оно нацелено на цель, да, но в данном случае, к сожалению. Слева поле, справа. Я хочу, чтобы вы это понимали, да. Цели, они не берутся из воздуха. Их надо искать, находить. Извините, может быть, даже воровать у других. Может быть, кто-то, да, вы услышали, мечтает о новом шикарном доме. И вдруг в эту минуту вы поняли, а почему бы и нет, да, почему мы до сих пор не имеем. Может быть, это автомобиль, образование детям, путешествие по миру, отдых всей семьей, образование детям, там, я не знаю, признание на лучших сценах мира. Самое важное, что с Replay это можно повторить. И вчера мы в этом убедились. Мы видели много десяток историй новых людей. Они только пришли в январе, некоторые в прошлом году. И уже менеджеры в компании Replay. Мы видели истории тех, кто поработал уже несколько лет, и они в директорской команде. Мы видели тех, кто этому бизнесу уделил около 10 лет, и это топ-лидеры, да, чьи ежемесячные доходы измеряют уже десятками тысяч долларов. Вот кто-то пишет, что цель движения в жизни, да. Я хотел бы еще сделать перекличку. Напишите в чате, вот вы сейчас в каком населенном пункте находитесь. Я ошибся. Наш вебинар международного даже значения, да, у нас есть гости как из России, так и из Казахстана. От себя я написал Кропоткин. Мы видим Ростов-на-Дону. Город Майкоп, Воронеж, отлично, еще Москва. Выселки, Краснодарский край. Майкоп, Республика Адыгея, Петропавловск, Камчатский, судя по всему, да, Краснодар, Астрахань, вновь, Томск, Самарская область, Кинель, Краснолькевичский район, Чаплыгин, видим Новопесенская, Железногорск, Курская область, Армавир, Краснодарский край. Отлично. Ну что ж, уже более 30 подключений, друзья. И я думаю, Пермь мы видим, да? Смело могу сказать, что это мой друг, так как женского рода, подруга, человек, с которым мы уже не один год работаем бок о бок.
Причем каждый из нас строит свой бизнес. Мы находимся в параллельных организациях Oriflame, но при этом мы всегда друг другу приходим на помощь. И словом, и делом, да. Евгения и Виктор — это очень, знаете, для меня удивительно уникальные люди. Они пришли в Oriflame, начинали с нуля. Причем, может быть, Женя коснется этого, да, что изначально Виктор не только не поддержал, но категорически был против этого бизнеса, сам занимаясь линией бизнесом, отговаривал Женю от сетевого. На сегодняшний день, если вы встречались с Виктором, да, то его мнение об Oriflame полностью изменилось. И все благодаря, конечно, супруге Евгении. К чему я это, друзья? Что мы способны с вами менять мышление других людей, менять их отношение к этому бизнесу и к своей жизни. А вот как это делать? Внимательно слушайте выступление Жени. Понимаете, человек, у которого можно научиться, как быть, для женщин, да, как быть хорошей женой, да, успешной в семье, прекрасной мамой, много времени проводить с близкими, любимыми людьми. И при этом быть успешной бизнес-леди, человеком, который решает любые задачи на пути. Да, Женя ставит цель и достигает ее, иногда раньше срока, иногда позже. Но Женя — это тот человек, который никогда не сдается и всегда идет вперед. Я думаю, вы сейчас это сами ощутите. Пожалуйста, задумайтесь, да, с какой целью вы вышли сегодня на вебинар. Что вы хотите получить от выступления Евгении? Я приглашаю сюда успешного предпринимателя, топ-100 России, человек, который входит в топ-15 Южного федерального округа Oriflame. Всем добрый вечер. Друзья, приятно было слушать о себе такие вещи, но я бы хотела послушать, а увидеть ваши восклицательные знаки, как вы меня слышите, потому что у меня немножко Сережа зависал. Напишите мне, пожалуйста, как вы меня слышите, как вы меня видите, и давайте начинать. Ну, замечательно. Я вижу, что вам все видно, вам все слышно, да? Конечно же, вот я посмотрела на наш чат, да, и для меня очень много новых людей. Поэтому, что меня в Oriflame всегда заводило и заводит, это личные истории. Знаете, на начальном этапе, мне кажется, подрастающим менеджерам, начинающим лидерам Oriflame, это обязательно нужно. Личные истории, да, потому что я на этих историях выросла, и, конечно же, я немного косну своей истории. Вы знаете, я пришла в Oriflame действительно за мечтой. Косметика меня абсолютно никак не интересовала, потому что на тот момент я любила другую косметику, Mary Kay, и познакомилась я просто абсолютно случайно с Ольгой Рубан, которая вчера у вас была на мероприятии, да, выступала с новостями по конференции. Я всегда говорю, что в Oriflame я пришла на человека. И вы знаете, вот уже 13 лет я являюсь партнером Oriflame, я каждый раз задаю себе вопрос, вот за кем вы еще из лидеров Oriflame, которые часто мы видим на сценах, да, за кем вы еще из этих лидеров я бы пошла? Вот я каждый раз отвечаю себе на вопрос, но это только Рубан, да, поэтому вот, мне очень повезло, что я познакомилась именно с Ольгой, потому что именно она научила меня мечтать. Вот часто говорят о мечтах, да, и у вас вчера прошел тренинг, кстати, у меня вчера тоже был тренинг в этом мечте. Мы с вами все вчера запрыгнули в поезд, который мчит нас в лучшую жизнь. И вот я вчера приводила такой пример, да, вот представьте себе, по образованию я инженерный строитель. Кстати, с Сергеем учились в одном высшем учебном заведении, но годами там раньше, позже. Представьте себе такой момент. Я инженерный строитель, потом последнего места работы я работала главным бухгалтером научно-производственного предприятия. И, знаете, я вот часто задаю себе вопрос. И на одной работе, на которой бы я не работала, и даже если сейчас представить момент любого человека, который пойдет и устроится куда-то на работу, вот 7 часов вчера мы
о мечтах. Постоянно на каждом мероприятии мы говорим о мечтах и о целях. Вот представьте себе, да, прихожу я устраиваться на работу, и мой шеф 7 часов будет говорить мне, а какие у тебя мечты, будет добиваться этого, а напиши 100 желаний, а чего бы ты хотела, а хочешь ли ты ремонт в доме, а может быть ты хочешь машину себе поменять, а может тебе 10-й шубы носовой не хватает. Вот настолько у нас уникальная компания, что мы вчера 7 часов говорили о мечтах со своими людьми. С вами наверняка каждый раз говорят о мечтах. Любое мероприятие начинается в реплей мечты, желания. Вот насколько уникальная компания, вот кто, да, мне мог бы столько времени уделять моим мечтам. Это рукопанки, это реплей. Мама мне говорила, мечтать не вредно, ежели богато и едет начинать, я не точка Рокфеллера, ну и так далее, да. Поэтому вот уникальная компания, уникальные люди, которые нас окружают. Я пришла на Ольгу Рубак, которая меня действительно вдохновила, да, которая заставила поверить, что я все могу. И, знаете, сейчас на протяжении уже, спустя 13 лет, я вспоминаю Ольгины слова, да, когда она говорила: Женя, ты будешь королевой на лошадку. Я, конечно, намотала безумершу, но теперь я понимаю, да, что на лошадку свой результат самый высокий. Ну и в каком-то смысле, да, ее слова сбылись. Я не знаю, королева или не королева, но подходят иногда люди, говорят: а вы та Женя, про которую рассказывают, которая в реплей круто разбогатела в нашем городе, а можно с вами сфотографироваться? Поэтому вот в своей области тоже мы чуть-чуть продвинулись вперед, да, в своем бизнесе. Да, действительно, как Сергей сказал, у нас это семейный бизнес, статус семейного бизнеса, но на начальном этапе у меня оказался такой муж, да, который действительно не только там помогал, да, он мешал. Как я всегда сейчас на встречах говорю, что если муж сегодня не мешает, это уже помощь, поэтому на начальном этапе надо договориться. И вы знаете, вот когда он начал ставить палки мне в колеса, мне пришлось договориться. Я попросила определенный срок времени, на который я могу рассчитывать, чтобы мне не мотали нервы и не задавали лишних вопросов. Где это, откуда пришла, куда пошла. Мы договорились. И результат я сделала то небольшой, но все-таки, когда Ольга пригласила нас на мероприятие в Москву, это был банкет директоров, как говорит Витя, да, у нас вот так взяли, выступили, пополоскали в рассоле успеха, засунули нам обратно, и после этого мы просто не смогли спать ночами. Поэтому на сегодняшний день, да, это человек, который полностью со мной, который рядом, который помогает, который вдохновляет, который вообще всегда поддерживает, да, и самое главное, он активен, он участвует, он проводит презентации, он много чего знает про этот бизнес, и вот я достаточно могу сказать, что надежный такой партнер, да, плюс ко всему еще это и директор компании. Так получилось, что у нас есть семейный бизнес, у нас 2 номера, мой номер и номер Виктора, и на сегодняшний день в моей организации это лидер номер 3 в моей организации, да, среди топ-10 директоров. Вот я вспоминаю, что нужно на начальном этапе, да, когда вы пришли в компанию, вы сегодня можете сказать, напишите, да, какой здесь есть процентный уровень, вот каждый из вас, кто посчитает, да, ответит, какой здесь есть у вас процентный уровень, и чтобы я примерно понимала, да, о чем говорить, потому что за 13 лет работы дали сегодня 30-40 минут времени, и думаешь, как быть максимально полезным людям в воскресный день, чтобы поделиться своим опытом, своими успехами, своими результатами. Самое главное, это опытом, да. Ребят, вы знаете, я хочу начать вот с чего. Что для меня реплей сегодня? Вот на самом деле, вот это тот слайд, который показывает меня сегодня, да, это единственный шанс изменить жизнь, это работать над собой и только над собой. Вот если бы мне 13 лет назад сказали, что у меня будут какие-то заслуги, да, какие-то результаты за реплей, я бы никогда в это не поверила. Как, впрочем, и может быть каждый об этом говорит, да. Если вы заметили, то все говорят, что я изменился, я раньше думал так, а сейчас вот так, и это нормально. Но мне кажется, что вот, лично про себя, если говорить, то
меня слышно, видно, да, действительно, опять с площадки выкинула. Напишите, пожалуйста, слышите, вы меня видите? Отлично. Если говорить про меня, то мне кажется, что действительно то, что произошло со мной, это огромное изменение. Во-первых, да, начиная от внешнего, заканчивая от внутреннего. Для того, чтобы сегодня получилось то, что получилось, мне нужно было пройти огромную работу над собой. Работаем над собой, да, помогаем. Я не забываю никогда, на чем я останавливаюсь, Сергей. Работа над собой, да, это действительно те навыки, которые мне пришлось приобрести. Ну, к примеру, да, это научиться общаться с людьми. Это навыки, которыми я никогда не обладала. Ограниченное количество знакомых и друзей, которые у меня было. И те знакомые, которые есть, точнее, не все знакомые, а большинство консультантов, большинство лидеров, которые есть сегодня у меня в организации, это все заслуги моего мужа. И знаете, когда он созрел к тому, чтобы зарегистрироваться и начать работать в Oriflame, ему пришлось осваивать холодный рынок. И когда он мне начал потом говорить, какая ты хитрая, ты всех моих знакомых зарегистрировала к себе, на что я ему ответила: со знакомыми и дурак станет директором, попробуй стать директором без знакомых. Поэтому ему пришлось действительно нелегко, и он начинал свой путь в Oriflame, выходя на улицу, раздавая листовки, 2 высших образования, последнее это Северо-Кавказская академия государственной службы. Целенаправленно он туда шел для того, чтобы построить себе будущее в прокуратуре, мечтал о прокуроре города, и тем не менее я смогла его заставить выйти в центре Ростова на Сельмаш и раздавать листовки. Ну, Ольга Рубан, конечно, направила ему мозги в этом направлении и сказала: Витька, я это делала за $3000 в месяц, мне вообще фиолетово, что про меня скажут знакомые, которые проезжают сейчас в трамвае. И вот эта фраза на него действительно повлияла, потому что он со своим образованием не зарабатывал таких денег. И вот те знакомые, которые у меня есть в организации, это знакомые его. Среди моих знакомых, которых я пригласила в Oriflame, это те люди, которых я не видела очень давно. Самые близкие, лучшие подруги меня отговорили, отсоветовали. И на сегодняшний день те подруги, с которыми мы дружили, ну, можно сказать так, с горшка, да, с детского сада, это подруги, которые меня абсолютно не поддержали. И сегодня они, кстати, не являются моими подругами. Я буквально недавно анализировала, какое окружение у нас сегодня. И приведу вам такой пример, я часто об этом говорю на своих встречах. На самом деле это очень большое значение имеет для вас. С кем вы общаетесь, какое у вас окружение. Вот если вы сегодня взяли ручки и блокнотики какие-то, да, то возьмите сейчас и напишите 5 имен своих знакомых, друзей, приятелей, с которыми вы очень часто и близко общаетесь. 5 знакомых, ну вот быстренько, буквально вам 1 минутка, напишите 5 своих знакомых, с которыми вы близко общаетесь. Сразу напротив пишите, сколько зарабатывают эти люди. Ну, примерно, да, не будем там 10 832 рубля, примерно, сколько зарабатывают эти люди. Напротив пишите. Теперь возьмите калькулятор или телефон у вас рядом наверняка и просчитайте, сколько составила общая сумма. Успеваете? Теперь разделите эту общую сумму на 5. И вы получите тот доход, который у вас есть сегодня. Ну, плюс-минус. У кого получилось то, о чем я говорю, у кого совпало, да, поставьте, пожалуйста, плюсики. У кого получилась примерно такая сумма, то есть сумма вашего дохода. Ага, отлично. Еще есть у кого получилось? Поставьте плюсики.
понимании финансиста и бухгалтера все очень просто. Если вы сегодня зарабатываете, вернее, у вас получился доход 20 тысяч, вы выходите, а вы хотите зарабатывать 100, нужно начинать тесно общаться с теми людьми, которые зарабатывают 100. Если вы сегодня зарабатываете 50, но вы хотите зарабатывать 200, вывод очень простой. Начинайте общаться с теми людьми, которые зарабатывают 200. Вот вы знаете, я не знаю, поймете вы меня или нет, но я рассказываю свою историю, да, почему для меня было важно общение с другом, потому что каждый раз после встречи с ней у меня в мозгах происходила просто перестройка. Я начинала перенимать ее фразы, я перестала говорить такие слова, например, как «ничего себе», да, мне даже ребенок сегодня знает, что когда ты говоришь, удивляешься, говоришь «ничего себе», ты сам желаешь себе же «ничего себе». Я начала обращать внимание на то, как Ольга говорит, как она тщательно, да, фильтрует свой разговор. Это действительно на самом деле работает на 100%. Поэтому сегодня, конечно же, я стараюсь общаться только с людьми, которые зарабатывают примерно столько, как я, и больше меня. Поэтому вот то, что я проделала над собой, это работа. И сегодня, да, когда приходит менеджер 6 или 9%, говорит, что у меня не получается, нужно просто начинать работать над собой. Нужно учиться мечтать, это тоже важно. Нужно начинать работать над навыками, которых не хватает, потому что Oriflame это серьезный бизнес. И знаете, у меня есть два знакомых, которые работают таким ведущим там менеджером в Москве, в Евросети, да, и вот он для того, чтобы принимать на работу новых сотрудников, они когда проходят эти все экзамены в приеме на работе, представляете, они наизусть должны учить те модели телефонов, которые присутствуют в их магазине, да, и не только в их магазине, а все модели телефонов. Наизусть, на кусок они должны рассказать покупателю об этом. И вот после этого они только проходят зачеты и их принимают на работу. Это один из крупных центров в Москве, который находится на самом проходном месте на Тверской. Поэтому я всегда своим менеджерам сегодня говорю, кто из вас учит по продукции, да? Кто из вас это делает? Вот я вспоминала буквально недавно такой факт. Если раньше мы делали предложение, я про себя говорю, я делала предложение только по бизнесу и всегда говорила о бизнесе, да? Ровно полгода назад я совершенно не говорить или что-то надо делать, да? Давайте подтвердите, слышно меня или нет. Я и так стараюсь быстро говорить, чтобы все успеть. Сергей, уже у меня 2 минуты и все. Через 2 минуты мне заканчивать пора. Ты мне дал 10 минут времени. Так вот, я остановилась на том, что навыки, да, полгода назад я еще не умела проводить мастер-классы. И когда я поняла, что же такое, да, как-то так не получается у меня работать с продукцией, я действительно стала учить продукцию, изучать нашу продукцию. Теперь у меня каждое утро начинается с того, что я подъем, у меня в 6 часов утра, у меня время есть только с 6 до 8 утра, потому что дальше в 8 утра у меня начинается уже сбор ребенка в школу, в 10 мы ее отводим в школу, дальше у меня Oriflame, и вот с 6 до 8 часов утра каждый день я смотрю обязательно что-то около здесь. Либо это наши какие-то уроки красоты от наших тренеров, либо это просто в целом какая-то информация. То есть сегодня, да, вот даже Маркус Вестеров говорил на бриллиантовой конференции о креативности лидера. Вы знаете, это действительно сегодня важно. Это то, что нужно делать в условиях конкуренции. Поэтому сегодня я над этим работаю. Это опять же работа над собой. Это та работа, которая должна проводиться у каждого человека. И вы знаете, спонсор мне не говорит, Ольга мне не говорит, что мне делать, да, она меня мотивировала и вдохновляла. Вот то же самое сейчас. Те, кто присутствует на нашем вебинаре сегодня, те, кто хочет двигаться в Oriflame, ребят, эта инициатива должна происходить от вас. Если вы не умеете чего-то делать, это вы должны этому научиться. Вы можете спросить, что вам почитать, вы можете спросить, что вам посмотреть, вы можете спросить, кого мне послушать, или попросить спонсора, покажи мне, как это делается. Но если вы застряли на 9 или на 12%, это не значит, что кто-то вам
говорила: Оля, ну что же это такое? Ну никто ничего не хочет, ну как же я застряла? Ну я же хочу директорку. Она говорила: ну хорошо, а будет еще лучше. Знаете, я до такой степени злилась и говорила: у тебя вечно все хорошо, у тебя постоянно все хорошо, у меня-то плохо. На что Оля говорила: три чая в день, Женечка. Это она говорила 13 лет назад, да? Сегодня это все актуально. Вчера мы на тренинге в этом ключе слышали то же самое. 3 ВВО. Люди подходят и говорят: где брать людей? Ну ты сам думай, где брать людей. Ну мне Роман не говорила, как писать стихи знакомых, Гавроеву тоже. Ну не говорили нам, какими методами работать. Это инициатива, ну бизнес. Представьте такую ситуацию. Я хозяйка какого-то крупного магазина, ну, к примеру, спортивной одежды, да, у меня есть знакомая, которая уже 17 лет занимается спортивной одеждой. У нее в шахтах 4 магазина одежды. И вот я представляю такую картину, да, что кто-то звонит этой Наташе и говорит: Наташенька, пора бы тебе уже съездить за товаром, а то у тебя уже ассортимент не подтам. Ну не бывает такого. В Oriflame что получается, да? Приходят менеджеры 60% и не знают, что делать. Думайте, ребята, думайте, что делать. Работайте над собой. Приобретайте навыки, которых вам не хватает, да? Если вы чего-то не умеете, то вы просто научиться. Это ваши вообще просто-напросто инициативы. Вы в бизнесе. Вы должны включать мозги, думать, где брать людей, какими методами приглашать их. Но ни в коем случае не спонсор, который будет вам давать листочки с инструкциями: пойди туда, возьми то, принеси это. Если такой подход к делу сегодня, надо вообще подумать, в правильном ли я месте и в нужном ли я направлении двигаюсь. Если у вас нет контроля над собой, то это не бизнес-подход. Нужно думать, нужно включать мозги, нужно креативить и двигаться вперед. Я привела вот такой еще вам пример, да, по поводу нашего с вами бизнеса. Вот смотрите, да, работа по найму – это то, что вы видите на слайде. Действительно, когда моя подруга, у нас была на моей последней месте работы, я была главным бухгалтером научного производственного предприятия, и вот там было два бухгалтера. Знаете, девушка была моя лучшая подруга, с которой мы жили вместе в одной комнате. И когда из двух бухгалтеров меня поставили главным бухгалтером, я точно вам могу сказать, что подруга перестала быть подругой. Она стала просто соседкой по столу и соседкой по кровати. Мы вместе жили в общежитии. Поэтому вот меня, например, очень сильно это вдохновляет. И я каждому человеку об этом говорю, что жизнь в Oriflame – это то, что мы всех приглашаем для того, чтобы помочь достичь успеха. Вот казалось бы, да, сегодня мы все параллельные структуры, но мы искренне радуемся результатам и успехам других людей. Знаете, как у меня сестра, ей 30 лет было в этом году. И вот она только сейчас начала мудрить, взрослеть. У нее есть лучшая подруга, а я всегда как наблюдательно говорила: Оля, мне не нравится твоя подружка, Оля, мне не нравится твоя подружка. А она все время аж там в глаза мне прыгала и говорила, что мы из горшка дружим. Я всегда говорю такую фразу: друзья познаются, я познаются настоящие, только в радость. Везде вам посочувствуют. Любой сосед, прохожий на улице, никому вы только об этом не рассказали. А в радости познаются настоящие друзья, которые действительно рады вашим новым достижениям, вашим новым результатам. И где, как ни в Oriflame, мы это получаем. Вот я, например, только в Oriflame такое. И я счастлива от того, что я работаю именно в этой компании, от того, что меня это окружает, и на самом деле это качество, которого на работе по найму нет. Еще напишите, пожалуйста, у кого из вас есть присутствующих есть работа по найму? Кто еще ходит на работу? Вот посмотрите сюда, да, на этот слайд. Вы знаете, когда-то я была, ну, наверное, вот в первой графе крайняя нищета. Вот данные Росстата о доходах населения России. Ребят, посмотрите, крайняя нищета – это люди, которые зарабатывают сегодня до 3500 рублей. Таких 13,4%. Нищета в нашей стране называется. Это не я вас так называю, это Росстат вас так называет, государство так называет. От 3,5 до 7,5 тысяч рублей на человека. И таких 27,8%. Бедные – это от 7500 до
человека, и таких почти 11%. Средний класс называются те у нас, которые получают от 25 до 50 тысяч рублей. И таких 7,3. Состоятельные люди от 70 до 75, 1,1%, и богатые это свыше 75 тысяч рублей на человека. И таких 0,7%. А теперь комментарии по поводу этой информации. 12 лет назад я была в крайней нищете. Мой доход составлял 2800 рублей. Это была зарплата главного бухгалтера. Предприятие было никакое, но я работала там, потому что особых вариантов тоже не было там найти. Сегодня я нахожусь в категории богатых людей. Да, это свыше 70 тысяч рублей. Вот скажите, имея образование инженера-строителя, имея образование бухгалтера, имея образование инженера, да, педагога, медсестры, неважно, реально вот просто так перескочить на работе по найму и просто крайне нищеты в категорию богатых людей? Конечно же нет. Но благодаря Oriflame из вот первой категории крайней нищеты я смогла со своей семьей, со своим мужем, мы смогли достичь того, что на сегодняшний день мы даже по данным Росстата входим в категорию богатых людей. Но опять же, богатство это понятие относительное, да? Нехватка денег это проблема каждого человека, но кому-то не хватает денег на колбасу, кому-то не хватает денег на яхту, кому-то не хватает денег на очередной шуш. Поэтому вопрос нехватки денег очень актуален в каждой семье, но вопрос, на что этих денег не хватает. И посмотрите еще на цифры. Вот каких людей в нашей стране больше? Тех, которых государство называет бедными. Этих людей 30-88. Но даже если брать на вот эти цифры вот крайней нищеты до богатых, посмотрите, богатых людей всего лишь 0,7%. Тоже посмотрите, какой выхлоп, да, из общей массы выхлоп богатых всего лишь такой процент составляет. Потому что я считаю, в Oriflame то же самое. Приходит огромное количество людей, 1000 человек пришло, и на 1000 10 директоров, или на 1000, может быть, 20 или 30 директоров. Почему? Все находится вот здесь. Если вы в своей душе руководите, если вас напрягает исполнять прихоти своего начальника, если вы не хотите жить на зарплату, то, конечно же, вы выбьете ту категорию богатых людей. Поэтому вот сегодня, благодаря Oriflame, у меня это получилось. А если это получилось у меня, вы на меня смотрите, у меня 2 руки, на каждой по 5 пальцев, 1 голова, 2 ноги, ничего сверхъестественного абсолютно. Я вам сказала, что у меня не было никаких навыков там ораторского искусства, никаких там даже признаков мотиватора и так далее. Я смогла это сделать, потому что очень сильно этого захотела, потому что очень сильно мечтала о хорошей, крутой, богатой, обеспеченной жизни. Ну, еще такая картинка, чтобы вас немножко рассмешить, потому что если действительно ходить на работу, работать как лошадь, то на овес точно хватит. Но мы с вами вообще пришли в Oriflame для того, чтобы расти. Это компания, которая создана для роста именно людей, да, в профессиональном, личностном, финансовом уровне. Поэтому это все сегодня только для нас. Я хочу привести пример своей тети, которая на сегодняшний день, ей вот 23 февраля будет 70 лет, это Валентина Михайловна Кузьмина, один из высокооплачиваемых директоров в Краснодарском филиале в нем. Ее доход в каталог составляет более 50 каталогов в месяц, да? Ну, каталог у нее получается 39-40 тысяч рублей. Ей 70 лет будет 23 февраля. Слобода района Несветаевская, 8 тысяч жителей. Это моя родная тетя, которая в Oriflame за 7 лет работы пришла к такому доходу. Ветеран труда, пенсию она от государства не снимает. Она на сегодняшний день покупает себе в этом, ну не на сегодняшний день, да, а в этом году была мечта всей ее жизни, она покупает квартиру в городе Ростове-на-Дону. Представляете? 70 лет у человека была мечта. Она всю жизнь мечтала жить в большом городе, она всю жизнь мечтала жить именно в Ростове.
математике по образованию. В Родионовке она проработала на руководящих должностях, помощником нотариуса и замглавы администрации, и директором ЗАГСа. То есть достаточно такой уважаемый человек в своем регионе. Вы знаете, когда она говорит вот такие слова, если бы мне суждено было родиться еще раз, я бы с первого дня начала работать на Литве. Представляете, 70 лет человек говорит такие слова. Вот у меня всегда мурашки от этого. И еще я всегда про нее как-то рассказываю, да, во-первых, это родной, пока, не считая мужа, да, пока один человек из моей семьи, который принял мое предложение, сестра моя 30-летняя, которая пока еще не готова, но она уже выходила один раз, раздавала листовки на улицу, уже огромный шаг, да, 13 лет я ее тюкала, дотюкала. Так вот, это Валентина Михайловна, моя тетя, которая говорит вот о таких вещах. И, знаете, когда всегда она разговаривает со мной по телефону, каждый ее звонок, каждый разговор у нас заканчивается словами «спасибо». Вот не важно, на какую тему она написала, скажет «спасибо». Как-то я задала ей такой вопрос: «Спасибо, почему ты мне всегда спасибо говоришь? Ты ничего не спрашивала, я тебе ничего не отвечала». Она говорит: «Да как же, да нам всей семьей надо говорить спасибо. Да если бы не ты тогда, что бы было со мной сейчас?» Дядя Женя, муж ее, умер, да, и она осталась одна, где этот огромный дом, который нужно ухаживать за ним, ну и так далее, да, поэтому вот на сегодняшний день меня очень вдохновляют результаты пенсионерки шведской Валиплей, и, конечно же, я смотрю как пример, вернее, не как пример, а смотрю, что могло бы быть, если бы человек все-таки отказался, да, от этого предложения. Какие перспективы сегодня у нас с вами? Вот 12 лет я работаю в компании Replay, да, это для тех людей информация, которая действительно позволит раскрыть перспективы нашего бизнеса. Это вечный бизнес. Кому из вас знакома вот такая картина? Вот у меня сейчас примерно такая ситуация. Моей дочке 8 лет, и каблуки, бигуди, помады, наклеенные ногти, это все, что сегодня интересно. Поэтому, почему я хочу сказать? Я в компании Replay 13 лет. Когда я пришла и приходила рассказывать своим подругам о Replay, их детям было по 5-6 лет. Сегодня, 13 лет прошло, как я в Replay, сегодня детям моих подруг 5 плюс 13, 18 лет. Если 13 лет назад я предлагала бизнес Replay моим знакомым, моим подругам, то сейчас я предлагаю бизнес уже их детям, и они сами уже приходят. И подруги некоторые сами звонят и говорят: «Слушай, ну моя там Кристина хочет в Replay зарегистрироваться». Я сказала: «Только к тете Жене». Я говорю: «Минутка, если твоя Кристина будет назвать меня тетей, я никого не регистрирую, только по-другому, да». И знаете, когда сейчас вот эти мамы, да, которым по 40 лет, как и мне, видят вдохновение и интерес 18-19-летних девочек, они сами начинают что-то делать. Сейчас моей дочке 8 лет. А в 2014 году в России родилось 2 миллиона детей. 2 миллиона детей. Я думаю, сейчас моей дочке 8 лет. В 2014 году дети родились. Ровно через 20 лет, те, которые родились в 2014, будут по 20, моей дочке будет 28, она уже будет суперпрофессионалом в Replay. Вот ими она и займется. Вечный бизнес, вечный бизнес. Есть куда стремиться, есть куда стремиться. Перспективы огромные, огромные, поэтому даже на эту тему не стоит рассуждать. А сколько еще, а сколько нужно, на всю жизнь, навсегда. Шведы России никогда не покинут. Это огромный рынок, который они будут осваивать, и самое главное, в который они будут инвестировать деньги. Ну, на протяжении того времени мы с вами это и только наблюдаем, что постоянно на протяжении всего времени, да, мы это видим, что шведы действительно инвестируют деньги в различные проекты именно в России. Также хочу вас замотивировать вот этим слайдом, да. Ну, наверняка вы все знакомы с этой девушкой, она меня очень сильно вдохновляет, мы общаемся с ней. 52 сантиметра, девушка, которая проводит медитации на столе. А теперь каждый сам себе ответит на вопрос: что вам может помешать проводить шикарные, гениальные медитации и научиться классно рассказывать, да? Татьяна, которая мотивирует
людей, Татьяна, которая смогла стать золотым директором Wellingway, Татьяна, у которой непростой жизненный путь. Вот меня всегда вдохновляют эти истории, меня всегда вдохновляют истории тех людей, которые работают не благодаря чему-то, а вопреки всему. Вы знаете, когда вы научитесь работать не благодаря чему-то, не благодаря новым рекрутинговым акциям, не благодаря новому плану успеха, когда вы начнете работать вопреки всему, да, вот это сильное качество, которое нужно себе вырабатывать, сильным духом. Поэтому вот тогда начнет получаться все, потому что действительно все подарки судьбы завернуты в препятствия. И чем круче препятствия на вашем пути, тем круче подарки ждут вас в дальнейшем. Поэтому все эти подарки вы соберете только тогда, когда пройдете препятствия. Знаете, как говорят, я желаю вам удачи, я желаю вам успехов, ребят, но больше вам трудностей, потому что каждая трудность будет вас закалять. Если вы встретили какую-то трудность, вы становитесь опытнее, становитесь мудрее. Почему сегодня интересно общаться с топовыми лидерами? Потому что через них прошло огромное количество людей. И вы знаете, книжек даже читать не надо. Ты пообщался с огромным количеством людей, ты проэкспериментировал свой опыт на огромном количестве людей. Один мастер-класс ты провел так, третий ты провел так, 10-й ты провел еще лучше, а 15-го мастер-класса ты вообще вдохновился. Ты сможешь стать профессионалом, чтобы научить людей проводить мастер-класс? Конечно. Первую презентацию ты провел как? Отвратительно, провалку было сложно. Когда я провела первый свой анализатор, да, мы сейчас работаем активно с анализатором Танита, ну, я думаю, вы тоже, да, я была просто в шоке. Я думала, вот это я нагородила городушек. Потому что я сказала сама себе, как хорошо, что среди них не было медиков. Потому что первый, это такой сумбур, это все вот так, хотя wellness у нас уже достаточно давно, да, но рассказать просто презентацию wellness это одно, а рассказать по показателям на анализаторе Танита, это немножечко другое. Первый раз, год назад, когда я это сделала, это было ну, что-то ужасное. Сейчас, когда я рассказываю про wellness, да, мой муж сидит как, откуда ты все это знаешь. Поэтому всему этому можно научиться, все навыки можно приобрести. Нужно работать над собой и нужно не останавливаться перед трудностями. Действительно, да, мы с вами должны гордиться таким партнером, как Oriflame. Вам Ольга Рубан, наверное, вчера сказала об этом, что в наших каталогах будет представлена принцесса Швеции. Представляете? Принцесса Швеции. Ну, это просто вау. Вот для меня это просто вау. Когда я была в Оми-холле, да, Руля ездит на вебинарной комнате, я не видела. Есть, да? Огромный привет тебе, Дуля. Вижу, ты меня видишь, да? Я буквально вчера рассказывала о мечте, которую у меня осуществилась благодаря Дуле. Когда в компании была акция с наградой поездки в Киоту, вот я не выполнила условия этой акции, но я мечтала попасть на родину Oriflame, в Оми-холл. Для меня это было вот настолько важно, да, что я очень люблю все вот эти моменты шика. Я настолько была вот просто, знаете, как разбитая я была. Я была в таком трансе, я неделю ходила, вообще не понимала, что мне делать. И, ну, Витя меня любит, он мне всегда говорит, давай купим поездку. И ну, купить-то, собственно, и не у кого было. И вот за неделю я хожу в депрессии, и буквально через неделю с утра встаю, смотрю на телефон, видит смс-ка. Приглашаю тебя с собой спутником в Могилёву. Не Могилёву, а в Стокгольм, в Оми-холл. Вы знаете, это было вообще действительно моей мечтой, потому что когда шла эта акция, у меня все зеркала в доме были расписаны помадами, я еду в Стокгольм, я поехала в Стокгольм. Ну, не таким путем, как таким путем. Поэтому вот мы с вами должны гордиться Oriflame, потому что мы причастны вот к этой всей королевской династии, да. Ребята, это супер, это классно, когда вы вот просто ощущаете эту принадлежность, да, когда руководство компании, наши основатели компании, когда вас поздравляют на сцене, на золотых, на бриллиантовых конференциях, 24 часа в сутки они готовы улыбаться. Какие они скромные, какие они порядочные. Магнус, который говорил на бриллиантовой конференции, я очень вам всем рекомендую посмотреть в Ютубе выступление Магнуса на бриллиантовой конференции, как он говорил о том, что я хочу быть человеком, чтобы вы меня воспринимали, что я всех люблю. Знаете, вот несет такой замечательный
какая энергетика, ведь все оттуда начинается. Какая репутация у нас сегодня в Oriflame. Посмотрите, да, через 5, через 10 лет в Oriflame будут мечтать зарегистрироваться, мечтать будут зарегистрироваться, потому что нас много, мы непобедимы, мы все воедино смотрим, мы все рука об руку говорим об успехе, мы однозначно заразим всех, я уверена в этом. Вопрос времени, но ничего, да, у нас с вами много лет впереди, поэтому мы с вами должны гордиться, что у нас Oriflame. Особенно учитывая сегодняшние политические такие факты, мы должны гордиться, что мы работаем в светской компании. Поэтому нам с вами повезло, на что-то мы много любви и честности. Конечно же, всегда меня вдохновляют истории успешных лидеров, да, я точно знаю, что если это смог сделать кто-то, значит это сможете сделать и вы. Вот когда-то была Ирина Роднина, выдающаяся олимпийская чемпионка по фигурному катанию. А сегодня посмотрите Левницкая, что вытворивает, да, те, кто и аплодирует, и смотрят друг другу в стол. Любой результат можно повторить, если очень сильно этого хотеть. Поэтому, я думаю, что вопрос времени. И каждый это время выбирает самостоятельно. У Путина 24 часа в сутки, у Севрука 24 часа в сутки, и у вас 24 часа в сутки. Только кто-то пользуется каждодневными возможностями. А кто-то думает, ну не делай в этом каталоге там 12, 15, 22. Ну, наверное, сделаю я это в следующем. В следующем не сделал. И так думает, что всю жизнь будет продолжать делать это. Не сегодня, так завтра. Сегодня и сейчас. И, конечно же, наверняка каждый из вас, вот у меня, допустим, есть несколько лидеров, которые меня мотивируют, которые меня вдохновляют. И я постоянно учусь у этих людей. Мне нравится, да, как я это определяю, как я это выбираю. По темпераменту, по преподнесению информации, по умению, да, вот притягивать к себе людей. То есть мы же с вами все разные. И вот на уровне вот этих флюидов мы понимаем, наш человек или не наш человек. Это действительно приходит с опытом. Ну, я думаю, что вы тоже этому научитесь. У вас замечательная структура, у вас замечательный спонсор. Это Сергей и Галя. Это люди, мне кажется, ну, у вас есть и система работы, у вас есть и вдохновение, у вас есть все самые первые новости. Я думаю, что Сергей умеет это все доставать, да, поэтому вам с спонсорами очень повезло. Как и нам в целом с Сергеем, да, с Ольгой Руман. Наше будущее – это будущее с Wellness. 21 марта мы с организацией замахнулись и пригласили Ольгу Николаевну Григорян. Почему я вам об этом говорю, да? Я не мотивирую вас на семинар Григорян, но я хочу обратить такой факт. Посмотрите, как она стала выглядеть. Кто меня поддержит, кто видел Ольгу Григорян, ну, скажем, сколько? Года 4 назад, да, когда она только приезжала к нам с своими лекциями о Wellness. Посмотрите на нее сейчас, кто меня поддержит, как она отлично стала выглядеть. Вы видите, что происходит вообще с людьми, которые работают в Oriflame? Я сегодня тоже зашла в мясной магазин, и девушка мне говорит, ой, да вы, наверное, не помните там тех времен, когда. Я такая стою, молчу. Она говорит, ну сколько тебе лет? Я говорю, мне 40. Она, не может быть. Я говорю, да, мне в этом году будет 40 лет. Я горжусь своим возрастом, постоянно об этом рассказываю, потому что я продукт продукта, да. Сегодня я точно знаю, что я выгляжу 34 миллиона раз лучше, чем тогда, когда мне было 25 лет, когда я 20 лет пришла в Oriflame. Сегодня я выгляжу намного лучше и чувствую себя намного лучше. Действительно, будущее с Wellness. И скоро уже даже самые глубинки нашей России люди будут понимать, что Wellness в доме это как пачка соли. Поэтому вот сегодня нужно думать об этом и предпринимать все для того, чтобы учиться быть профессионалом в этой индустрии. А посмотрите, какая картина сегодня вообще по Wellness. Да? Меня, например, это очень вдохновляет. 80% людей, консультантов Oriflame не покупают Wellness. Вот обратите внимание, Краснодар, вам видно цифры, да? В каждом 124-м только заказе коробка клубничного коктейля. В каждом 208-м заказе, вот красные цифры, видите? В каждом 208-м, в каждом 125-м заказе коробка шоколадного коктейля.
посмотрите на Омегу, посмотрите сейчас на супчики. Супчики вообще очень красная картина. Надо и над ней работать. В каждом 424 заказе в Краснодарском филиале только лишь коробка от супа томатного. А теперь посмотрим на, к примеру, да? В каждом 56-м, у нас в каждом 124-м, в Уфе в каждом 56-м заказе коробка клубничного коктейля. Видите, какие показатели? Нам есть с вами к чему стремиться? Да, мы с вами даже еще не начинали. Поэтому сегодня перспективы очень большие. И каждый из вас, конечно же, может посчитать свою пенетрацию, свое проникновение, да, такое слово у нас стало модное, пенетрация. Но если мы с вами поставим перед собой задачу номер 1, с утра, чтобы все в вашем городе почистили зубы зубной пастой Oriflame, реально. Позавтракали коктейлем, реально. Делали макияж средствами Oriflame, помада, реально. Потом витамины, реально. В обед супчик Oriflame, реально, абсолютно реально. Полный батончик, реально. И на вечер тоже wellness. Мы с вами еще в России даже не начинали. Работа непочатый край. Вот у меня вообще не возникает вопросов, где брать людей. Вчера, когда на тренинге «Экспрессом к мечте» список имен было задание, да, написать список имен из 30 человек. Я написала 30 людей, которых я еще даже в Oriflame не приглашала. Представляете? Работа непочатый край. И, конечно же, о перспективах можно говорить, понимая все эти цифры, понимая все эти вещи. И в этом обязательно нужно начинать разбираться, да, кого приглашать, писать списки. И на самом деле каждый из вас это все умеет делать, но вопрос, конечно же, начинается. О чем вы мечтаете? Сегодня, знаете, обстоятельства будут складываться у вас таким образом, что у вас все будет получаться только тогда, когда у вас будет действительно большая цель. Но сегодня цель поставлена в определенные сроки. Я с вами поделюсь своей целью, которая у меня есть сегодня, потому что на сегодняшний день в Oriflame у меня было все, о чем я мечтала с самого детства. Когда я была подростком, где-то, наверное, лет 16, о чем думают подростки, да, классно выглядеть побольше красивых тряпок. Вот об этом думала я. И действительно, в 15-16 лет мне этого ничего не было. Я мечтала о норковой шубе. Сегодня в Oriflame я имею уже 5-ю норковую шубу, да. Я говорю вам о своих мечтах. Но это не значит, что они должны состоять вас. У вас должна быть своя. Я говорю сегодня о себе. Мне это важно. Для меня это показательно, для меня это важно. Есть много шуб, много сапог, да. Одних зимних, например, у меня 12 пар. Вот такая я. Вот что сделать? Это меня вдохновляет. Конечно, это не смысл жизни, ребят. Вы поймите меня правильно, да. Ну, те, кто меня давно знает, они понимают, о чем я говорю. Сегодня есть дом, в котором есть уже все, да, гардеробную надо уже расстраивать дому. Сегодня есть машина, сегодня есть база отдыха, гектар, которая куплена благодаря деньгам, которые заработали в Oriflame. Это на сегодняшний день, ну, такой, можно сказать, еще побочный доход, да, сезонный, который летом приносит определенный доход. Сегодня мы замахнулись на другие цели. Я понимаю, что это не то уже, о чем я сегодня мечтаю. Я хочу немного уже все совсем по-другому. И сегодня мы поставили себе очень большие цели. Сейчас наша дочка ходит во 2-й класс, и мы поставили себе цель к 5-му классу. Обязательно мы должны переехать в Краснодар. Это будет двухуровневая квартира. Дом пока в Краснодаре я не планирую, не вижу. Это будет двухуровневая шикарная квартира. Это будет уже сделано для того, чтобы в будущем наш ребенок мог получить медицинское образование в Краснодаре. Это мои планы долгосрочные, это мои цели долгосрочные. И сейчас дочка ходит во 2-й класс. В общем, у нас на все про все есть 2 года, чтобы успеть все купить и к 5-му классу уже туда переехать. Ну, об этом долго могу говорить, почему и как, но я вам говорю о своих целях, о том, что если ты сегодня
дает мне энергию, это то, что заставляет меня двигаться вперед и не обращать внимания на возражения. Потому что самая большая сложность это научиться мечтать, первая большая сложность, а вторая большая сложность это научиться безболезненно реагировать на отказы и возражения людей. Если вы научитесь этим вещам, то у вас все обязательно получится. Я с вами уже на протяжении 60 минут, где-то 30 или 40 отведенных мне сегодня в вопросе Сергея, поэтому я искренне желаю вам успехов, я искренне желаю вам верить в свои силы, я точно знаю, что вы лучшие лидеры Юга России, что у вас непременно все получится, и с удовольствием готова ответить на некоторые ваши вопросы, если они у вас, конечно же, есть. Так, вижу я вопрос, назовите 10 качеств лидера Oriflame. Ну, вы знаете, первое, это, я сказала, научиться мечтать. Лидер должен мечтать и должен учить этому своих людей. Лидер должен быть толстокожим. Лидер должен быть амбициозным. Лидер должен быть ответственным. Это то, что лично для меня важно. Лидер должен на начальном этапе понимать, куда он идет, да, для того, чтобы в будущем звать туда свою команду. И самое главное, да, лидер должен быть позитивным. Какие мечты у вас сегодня? Я вам рассказала про свои мечты, что я планирую переехать, это мои мечты, да, это другой уровень жизни. И если вы знаете ценовую политику в Краснодаре, цены, да, на недвижимость, на жилье, то вы понимаете, да, что, например, для того, чтобы нам туда переехать, нам нужно, ну, как минимум, 1 миллион рублей. Поэтому это то, к чему мы стремимся. Это новые звания, это увеличение доходов, это те мечты, которые нас сегодня вдохновляют. Еще вопросы я читаю в чате. А 100 качеств можете назвать? Конечно, Сергей, обязательно. На золотой конференции в Валенсии мы можем назвать 100 качеств лидера. Так, если у вас нет вопросов, я надеюсь, что сегодня я была вам чем-то полезна и желаю вам и продвижения по лестнице успеха Oriflame, желаю вам непременно слушать рекомендации своего спонсора и самое главное научиться мечтать, научиться ставить большие амбициозные цели. До встречи на золотых и